Я нашел самые дешевые холодильники в Беларуси. Таких цен вы просто никогда не видели. Вот такая модель Артель 455. Здесь 250 литров в верхнем отделе, 90 в нижнем. Инверторный компрессор. Здесь 3 полки, одна зона свежести для овощей и фруктов и 3 камеры в морозильнике. На сам холодильник предоставляем 3 года гарантии. Какая цена на этот холодильник? Самый главный вопрос. 1599 рублей.